Погнали. Время 6:30, полседьмого утра. Очень приятно начинать с пешей прогулки в гору. Шучу, не в гору. Ира с Пашей сегодня отважились сходить со мной на море. Ну, хотя бы разочек они должны это сделать. Не все же мне одной. Каждый день встаю, иду на море. Каждый, боже, как на работу. В 6 утра, как на работу. Паша, как настроение? Начинаем влог сегодня с моря. Вам понравилось? Поэтому морюшка во влог. Сейчас поплаваем, а потом с аппетитом. Паша, знаешь, если утром хорошо позаниматься каким-то спортом до завтрака, а потом с аппетитом покушать. Ой, Паша, не трогай. Вот мимо пройти надо. Паша, пошли. Паша, догоняй. Паша без настроения. Паша, ты... Ты не трогай, вот видишь? Тогда смотри. Паш, тебе же все вернется. Так, считаю до 3. 3. Ты плавать будешь? Нет. А зачем круг мы взяли? Я тебе взяла. А, ты себе взяла? Ну ладно. Она же спрашивала вчера, мы на круге плавали. Да, нам подарили круг и уже спросили, плавали ли мы. А мы вчера ни разу на море не были. Сегодня надо восполнить этот пробел и нам из моря не уходить. Будем с утра, Паша, и до вечера. Без обеда и без завтрака. Паш, сейчас все это быстренько высохнет. Через 2 часа. Оставшиеся дни обязательно надо ходить по утрам, потому что настолько классно, не жарко, комфортно, что-то комфортно, не жарко. А волны-то нет, Паша. Паше так важно, чтобы не было волны, он боится. Ой, красота, липота. Та-да-да-да-рам, парарам, парарам. Так, пятен нет. А то я показываю, так и иду, показываю. Пятен нет. Доброе утро. Хотя кто-то будет смотреть, наверное, в другое время. Не обязательно. Но у нас утро. У нас утро. Я в крылышках. Видите? В перышках. Ой, давайте, мне надо снять. Пойдемте туда-то, а тут плиты. Пойдемте на первый пляж. Сюда. Или куда, Ира? Пойдем сюда. Ну-ка. Волна небольшая. Собака это опять. Вот видите, эта собачка опять здесь. Они ее каждое утро купают. Они, Ира, каждое утро ее купают. Каждое утро купают, да. Ага. Богини, смотрите, рассвет. Зарождение нового дня. Ой, я такой еще романтик тот еще. Да. А сейчас не горячий, Ира, песок. Так хорошо.
Все, мы в заплыв. И главный у нас мирок кто? Конечно, Павел Сергеевич. По синхронному плаванию первое место. Да. Итак, утренняя зарядка морская с Леночкой. Значит, смотрим. По-быстрому. 5-минутка. Нет, 2-минутка. Так, руками. Раз, раз, раз. Раз, раз. Берем. Упала, отжался. Вот это. Маша, да? Берем. Отжался. Отжался. Попрыгал. Попрыгал. И побежал. Лучшая зарядка. Давай показывай, как я плещусь. В общем, девочки, я сгоняла быстро в аптеку. Купила, у нас авария. Ой, у Пашеньки, у моего любимого дружочка, заболело ухо. Наверное, вода попала или что-то еще в бассейне наплескался. Ну, я думаю, вода попала, застоялась. В общем, Ира мне заказала, ну как заказала, она с ним сидит. Обмотала ему голову, сюда приложила полотенчик, чтобы, может, грела. Утешает. Он расстроенный. Я сгоняла в Исканы. Ну, как аптека называется по-турецки. Фирма такая. Сгоняла и рассказала, купи Атипакс, аналог нашего. Я, в принципе, сама Атипаксом спасалась не раз. Атипакс был, но мне порекомендовали за 300 лир. Вот, капельки противовоспалительные, она сказала, и обезболивающие. ПАСЕАР. Вот. Видите? Сейчас, девочки, сейчас богиня. В общем, побежала ПАСЕАР. Вот эти капли мне порекомендовала девочка, русскоговорящая, консультант в аптеке. Здесь в каждой аптеке есть русскоговорящие консультанты. И она сказала, что это лучше, чем Атипакс. Ну, побежали лечить Пашеньку. Может, они там и вкуснее, я не знаю. Девочки и Паша мальчик, занырните, пожалуйста, ко мне сюда. Ты что хочешь? Ну, надо в другую аватарку сделать, превью на этот эфир. У меня же там Паша и я, а в итоге были кто? Ира? И что это? Лена-то вошла, нет? Не Лена, а Ирина. Все. Дай-ка поглядим. Сейчас. Дошли с Пашенькой, с Ирочкой. Конечно. Желтая черешня. И мухи летают. Желтая черешня. Да посмотри, сколько мух. А здесь нету цены. А цены и нет. Я постаралась дорогу запомнить, потому что, как я и не сказала, вдруг я рыбку захочу скушать, а она занята. В принципе, такое, естественно, возможно. Возможно, мясо. Запах, конечно, тут стоит такой себе. Ой, смотрите, какая рыбка. Ну, опять, видите, моргает.
Ну, рыбка красивая, большая. Вот моя ладонь. Она огромная. В общем, мы в одном месте взяли рыбку, а жарить будем вот Моби Дик. Вот здесь жарить нам будут, да? За рыбку мы отдали 600 лир за 2 красных стейка и 1 дорадо. 600 лир умножить на 3. Ира, 600 на 3 сколько умножить? 6,3? 1800. Да, У нормально. нас сём, ну, Сейчас типа красная вкусно рыба, не знаю, пожарят. там не сёмга, а как-то она 1000 форель. дорадо у меня, а у вас форель. 2 красных стейка, а у меня дорадо. В общем, вот там купили. Килограмм дорадо стоит 300 лир. Килограмм стейк форели 500 лир. В общем, получается не так-то и дешево, но сейчас нам вкусно. Тут очень вкусно жарят. Это самое вкусное. Видите, я теку. Сядем мы здесь. Где прохладней? Вот где кондиционер, да, работает? Ну, лучше. Ты здесь курить не сможешь? Я не буду лучше курить. Тут Конечно. Однозначно прохладней, комфортней. Паша, видишь, какой фонтанчик? Вот. Сейчас нам пожарят рыбку, и мы вкусно покушаем. Это правда очень-очень вкусно. Жарят нашу рыбку. Как они работают в такой жаре? Это непонятно. Кому-то понесли блюдо с рыбкой. Смотрите, 2 женщины, 2 мужчины. И, вы знаете, это невыносимая жара тут. Я пойду, я и так вся мокрая. У девочек красная рыбка. Красная рыбка у девочек. Вот. Вот. Одинаковая. Салат. Да. Салат. А у тебя? У себя показывай. Дорадо. Тоже здесь порвала. Половина. А тебе сама первая принесли. Потому что у меня тонкая, у вас она толстенькая. Так, у Пашеньки другая рыбка. Мороженка. Вкусно тебе? Всем нам приятного аппетита. Будем наслаждаться и радоваться жизни. И обсуждать вас. А, подписчиков, да? Да. Мы уже у Наташеньки Усовой. Что тут происходит? Магия. Я шаурму хочу сделать. Оскар любит, я делаю сама. Шаурма. Имбирь зачем? Теперь я сделаю детокс смузи. Детокс, да. Можно. Детокс смузи. Ир, подожди секундочку. Детокс смузи это будет огурец, наверное, яблоко. И сейчас сразу скажу. Огурец. Подожди, тихо, я угадала. Тихо, Мария, не говори. Огурец, яблоко. И вот это будет детокс Не смузи. будет яблоко, это Мне скажи. апельсин. Вот. Вот. Сколько снимаешь? На 1 или на 0,5? На 0,5, ладно. Ладно. Надо еще стульчик принести. Вот видишь, и мне, когда мы Пусечка, заезжали, я свалю домой сейчас. Да. Давай, достал. Давай. Позови. Саша, смотри, мы тебе привезли Паша! Он не слышит, он не слышит. Там уже играют. Паша, иди сюда. небольшой бараш. И барашин тут. Ну, не знаю, что такое и барашин. Ну? Ну, по-маленькому там. Ничего А, себе. кстати, мне еще надо еще кучу посмотреть. Это тебе подарки, Паша. А он не в Другие курсе в был. Германии. А он не в курсе был. Смотрите, холодные, как мороженое сейчас. Мимо, как она переломалась. Но она мягкая. Карамельные, с Да. орехами. Это Нет, смотри. Да. Смотри, Это же оригинальные немецкие вот эти. Да. Это Дерси. дерси. Спасибо большое, Наташа. И молочные там. Молочные. Еще у меня есть. Только где? Паша уже жрет что-то. Ну, я смотрю, жует. Жует. Ну, жрет что-то. Она вот это очень Что любит. это? Это шоколад. Паша, Ну, ты меня тоже угостишь, конечно, Паша? Я тоже да. хочу это все. Это не немецкое, качественное.
без пальмового масла, я уже что-то хочу. Без пальмового масла себе беру. А вы где едите пальмовое масло? Так, Ирочка уже ныкает. так в пакете. Красиво. Это на кухне. У нас вот такие же есть. Конечно. Лен, вот твои тоже, да? Пиво. Дюссельдорф тут, Да. ты, кстати, А я с собой не забрала. взяла. Я уже повесила. А в я холодильник. заберу сегодня. Это маленькие бутылочки? Да. Я тоже Ленка. Это чекушечки. Ой, Натусик, это я выжру завтра. Мерси, наша. Может, сегодня? Может, лучше сегодня, Лен, сразу? Чекушечки. А Это что? Смотри. Как скажет, я говорю, как все тут падает. Спасибо, Сейчас Натусик. еще что-то. Еще что-то? Посмотри, посмотри. А еще что? О, девочки, сейчас мы это выжрем сегодня, а чекушки завтра. Я уберу пока в холодильник. А я все убрала. Все, что нужно в руках. Не убирай шоколадки. Натусик, спасибо большое. Не Спасибо. за что, это же... это же Спасибо. вообще- Это очень вкусно. Это тогда она вам привозила такие? Это другие уже. Это Реально, другие? Файт, А, вот такие я на Новый год как-то брала, но другого. Помнишь такие маленькие? Да, бутылочки? это. Это другие, это оригинальные. Маленькие. А те были уже смесь какая-то. Знаете, с вот такие вот чекушечки по 20 грамм. Накатил. Кто там снимает? Камеру, чтобы Хочешь, ближе, покажу? поближе еще. Давай, открывай. Давай. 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 Сейчас уже выживет, да? Да, давайте по одной, а? Нет, я не Давайте, я вам покажу, как немцы их пьют. Давай, показывай. Сказать? Давай, давай. Да, конечно, конечно, Ира, это я сейчас тебе Конечно. сделаю, у меня еще есть вино красное. конечно. То есть сейчас будет мастер-класс, как немцы пьют эти маленькие бутыльки. Да. Немцы посмотрят сейчас и охереют. Мы же смотрели немцы тогда, помнишь? Да, какие-то? да, Какие-то да, мне да. по-немецки пишут Вот. в лайфе. Мгм. Вот они, маленький трусик. Трус называется. я поняла. Реально файклинг. Да. Вот они там. Да, я это. Вот эти вот. А что это? Водка из На, пробуй. инжира. Инжирный Сколько ликер. градусов? Инжирный ликер. Показывай, как пьют. Так, немцы берут вот так. Они делают вот так все вместе. Все вместе. Давайте, раз, два, три. Потом открываем. И пьем Взболтали? Прям залпом выпиваем. Открывай, пей. Ира. Я в шоке. Давай, включи. А сколько градусов-то? Да, Стучи. сколько, да, я просто 20 сегодня. Наташа молодец. Видели? Ей. Не просто же так она Постучала. А зачем стучать-то? Давай, было? немцы так Пей, пьют. давай. Откручивай себе Я и не пей. буду. Откручивай Хочу, себе. Леночка. За меня. Ну, Вкусно. Да. О, Открывай. Это Ира, пробуй. маленький трус. Пока Реально дают. файклинг. Давай, пробуй, пока дают. Маленький трус, реально файклинг. Знаешь, такой Как маленький, вкусно! в темноте глазки. Инна, попробуй, как вкусно. Я Маленький верю. трус. Ну-ка, залпом. О, Ну, кого же пить-то наперся? Ира, как? Катенька, не, ну это лимонад. Лимонад. Давай ты тоже. Нет, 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 Ну, нет, нет. лимонад, я знаешь, не что- могу понять, а, дюшес А ты или знаешь, так пришла в кафешку? Очень, взяла Наташа, сумочку, вкусно. а, Очень. Коньячок. Других раз, не раз, обратила раз, тебе раз. еще. Знаешь, такая Я не дамская. хотела блестящие Маленький брать. пальчик. Да. Я Так хотела кофеек тебе пришла, принести. а дома принести без корейки. ягодные. Дюшес. Как будто Черную 20 смородину градусов. хотела. Нет, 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 мне будет запах. Алкогольный дюшес. Точно. Дюшес, слушай, на Да. Какой лимонад? Интересно, да, очень. Хочешь вторую? Лен, вот хочешь, возьми себе бутылочку. Не надо. Вторую не отк... Коньячок, сумочку. Да. Сумочку. Ну что, сумочку. Ну да. Я думала, может быть, это какая-то водка будет. Да. Приятно бьется? Очень. Да, она. Да, Бомба. Здесь с вами так весело? Слушай, так Ира говорит, надо туда коньячок, сумочку и в дорогу, например, с собой взял. Да, и говорю. маленькую, ну маленькую. Это не Ира сказала, а я. Ира уже повторила. А разве Ира может такое придумать? Она так порядочно может придумать. А я, знаешь, такая, вот так вот, раз, коньячок пришла, Спасибо, спасибо. и чуть-чуть так раз, кофеечек, раз, так. Да. Лёд, смотри, Лен. Лед. Лед из Мигроса. В Мигросе продается лед. Колотый, да? Этот, как его называется, крэш айс. Ну, он какой-то неформовой. А он всегда такой. Он вот они, кусочки большие. Лёд. Интересно, из какой воды, ну ничего, главное дело лед.
Это нам к Белису Вадим принес, к Белису. Сейчас Белис будем. Ладно, ладно, хорошо. Хорошо. Ну слушай, а сколько там градусов в этой одной штучке? 20 же надо. 20? А я прям чувствую сразу, штырила. Да, да, в живот вот так пошло. Штырила, тепло разливается Мгм, по я желудку. Ой, Натусик, спасибо тебе. Спасибо. Не, Говорю, Вадим отдыхает. А у нас лед есть. Для разгона приняли. так я вот всю жизнь Это всегда что? это срезаю. Наташенька жарит домашнюю шаурма. Скоро будет у нее. Мы не голодные. Попробовать все равно надо. Нет, Вот просто некуда. они Дети играются. Что-то у них Паша, тут. ел рыбу? А, у вас тут что? Ира, смотри, у Я них им тут. сейчас закажу картошку Да? фри, она очень вкусная. Паша, это что у вас тут такое? Где ты, Паша? Паша тут. Это у вас что тут? Что тут такое у вас тут? Дома. Это такой домик, палатка. Туристы. Что-то тут прячутся. Ладно, играйтесь, не буду вам мешать. Играйтесь. И в 2 часа мы пошли обедать в час, он доел оставшийся. Целый день шаурму вязал. Да. Лена говорит, пойдем еще покупать. Он говорит, пойдем, мне понравилось. Пойдем за шаурмой, он сказал. Девчонки, может, стол вот так отодвинем? Зачем? Все А там будет хорошо. место, и тогда, может быть, на балкон Да, ходить. да. А что мы не так? Что мы на балкон? Наташ, мне хочется, чтобы ты не суетилась. Нет, я хочу, чтобы... Мне чтобы чтобы ты не суетилась и чтобы всем было еще хорошо. будет у нас... Я положу к себе в сумку. Да, у нас положи. еще есть. Да. Ой, Да. ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Вот тут видите. Курочка. Да, я видела, тебя позвала. Я говорю, У меня смотри, Алиса он сегодня там. подгорела немножко. Кира, поставь, пожалуйста, вот тот стул туда. Курочка шкварчит. Класс. Но мне так похорошело. Мне так похорошело. Вы что, глаза в кучу? Глаза. Наташа, тут глаза в кучу. Да. В кучу Глаз в глаза. кучу. Ну, очень вкусная. Маленький Дюшес. трус. Алкогольный 20-градусный дюшес. Очень что такое приятно. У нас такого нет. Или есть? Нет, у нас такого нет. Может, ты не обращала внимания, Может, но да может нет. быть и есть даже. Такого нет. Так. А ты смогла бы так? Хе-хе-хе. Вы, наверное, не видели мои кулинарные влоги. Я и не то могу еще. Мне даже написали, что танцевать, все что угодно, но готовить не мое. Магия. Магия, магия, магия. Кулинарный влог. Мираба. Мелко нарезали. Я перус. Мелко нарезано. Да, чтобы Овощи. не очень чувствовалось. Ага. Так. Все, и А самое что, последнее. сейчас мы сбацаем кулинарный влог. Закрою. Так. Самое главное, надо сделать сацики. Это что? Сацики? Сацики – это йогуртный соус с огурцом. А, йогуртный соус Вот здесь еще немножко с сделаю. огурцом. Йогурт делаю. Это вот турецкий обычный йогурт, какой-нибудь процентный. Это, да, это какой-то йогурт. Обычный. Йогурт. Ну, какой-то минимум процентов, наверное. Не, я взяла, который подешевле был. А, Этот, ага. в этот раз, да. Эту штучку взять. Вот у меня Омска, мы ходили, тут дёнер есть. Искали, нашли какой-то дёнер шаурмешный, тоже в стороне рыбного рынка. Угу. Принесли, сделали ему этот дюрюм, вот этот их вот. Не стал есть сацики, потому что там не было. У нас в Германии добавляют обязательно вот этот чесночный соус. Сацики называется. С чесноком, с огурцом. Дай ложечку Солененький. оближу. Хочешь йогурт? Нет, я просто попробую. Угу. Нормально? Кисленький. Кисло-соленый. Как? Попробуй сама. Да. Соль чувствуется чуть-чуть. И кислинка чувствуется. Поэтому ты не соли тогда уже. Чуть-чуть надо. Угу. Чеснок не добавляешь? Да. А, ну да, какой чеснок? Чеснок буду тоже. А Уже все, уже почти все готово. Они еще хотят это, картошку фри. как ты ее будешь делать? А я им закажу. А, У нас здесь припасено. ага. Они там что-то там играют. У них там палатка. Да, друг друга понимают. Понимают, им хорошо. Я видела терку. Ты терку, ага.
что там Два есть? термоса. Новых Ну-ка. нет там в комнате. Вам с иным. Вот такой термос еще у меня будет, понятно? Какой по счету? Третий. Третий. Ура! Я буду в 3 раза счастливее. Это атрибут моей счастливой жизни. Еще третий будет. Пусть будет. Этого много не бывает. Счастья. Счастья много не бывает. Ага, пошел огурчик. Пошел огурчик. Это вот обязательно. Угу. В йогурт. Ага. Ну я дома беру йогурт. Что еще беру? Творог еще беру. А я тут не нашла творог. Почему-то. Значит, получается йогурт, огурец и что туда? Чеснок. Немножечко творога, чеснок, соль, перец и лимонного сока покапать. И немножечко оливкового масла. И будет сацики. Джаджик. Вот кому нужно кулинарные влоги Турецкий. делать. Так, все. Угу. Зо. Что ты сказала? Зу, все. Так. Это соль, да? Зу. Угу, Это соль. много соли, наверное. Не, надо, чтобы он прям солененький был. Ага. Перец. Я ж перец тоже купила, увезу домой потом. Ай, блядь, он у меня упал. А, не, я его закрыла, видишь? Ты привезла перец свой? Я купила здесь. А, в Риме. Сегодня волны есть на море? Есть. Есть, да? Большие волны мои Вот купались. видишь, купались, как мы купались. вчера хорошо попали, да? Мы долго были, Алиса Да. нас пригорела. Немножечко. Вот это твоя подписчица, которая она сказала, что из 12 дней, 3 дня вообще просто, она говорит, нереальные волны, когда просто, она говорит, вот так вот крутит. ну нам пока тоже с тобой не повезло. 3 Штиля дня, нет. Она говорит, просто шторм. Это у нас. Да? Ага. Нам Ну, повезло ей очень понравилось сильно. на яхте. На яхте понравилось. А, надо, кстати, сделать. Да, она за $20, ну, которую она купила там на берегу. За $20, да? Мгм. На 5 Ну, часов. участников, да. Надо нам тоже за это самое. Их везут, Наташа, к скалам. А мы ездили Да. с Вадимом. Мгм. Уже один Ну, раз. я говорю, у каждой скалы мы купаемся. Да, да. Вблизи они, говорят, очень красивые. Выгоднее идите с берега, какие они Да, красивые. они Да. вообще офигенные, они такие Да. высокие, Мгм. красные. Ты ездила Да. тоже на корабле уже, Лен? Нет, ни Ну, разу. что, 5 часов, Надо сходить в порт и взять путевку. 5 часов на такой средней яхте. Чесночек. Только без ногтей. Двухэтажный. Я всегда ранюсь, когда там что-то. А все ранятся, Наташа. Да, Это все особенно ранятся. вот это, кто вот это вот придумал? Да. Вот кто на ней что трет? Раньше нас заставляли на ней драники тереть. Угу. Там Я замучились. на самой мелкой колючей морковку Паши тру. Вот такая, вот на Да? такой, да. Она получается очень сочная. Ну, сок, поняла, да, Наташа, с нее? Не как вот на обычную, Да. на самой мелкой. И вот он чуть сахарочком у меня морковку есть. Но это геморрой. Я хочу Да, сказать, да. да, да, да. Мгм. А как я потом оттуда убираюсь? Да, не да, это тоже целая эта история. Смотри, видишь, как хорошо смеется. Им вообще зашибись им. Паша сразу говорит, я хочу. Пойдем на море купаться. Паша говорит, я хочу. А тем более он провалялся полдня у нас, да? Ну, я ему сказала, пойдем к А я говорю, Косику «Да или тебе что? закапали, пизда, у тебя ухо болит, не болит. Она говорит, значит, ты не болит. Вот этот кумин немножечко тоже добавить. Это вот, Кумин? вот это ихняя приправа. Вот ихняя, я знаю, это не по-русски. Их. Их приправа. Ага, Ну и мы так говорим. неважно. Привыкли уже. Главное, чтобы было вкусно. А уж там Главное, их, не их, юные и не юные. не юные его. Ага, Вот, немножко перемешали. Ой, запах пошел от этого вот Нет, это приправы. Приправа, приправа турецкая. я чувствовала. Теперь приправой пахнет. Ну вот когда она в деле, и вот эти сацики, это Что, прям пригорает, да, Наташа? Не, а я уже выключила. А. Он чуть-чуть, курица всегда такая, у нее какая-то корочка потом получается. Я мясо и салатик не нужен. И Ой. так есть. Ага. Мы тоже наелись. Тщательно перемешали. Перемешиваем. Ага, Вера тут Не проверяет, хотела, я засовывает. понюхать хотела. Йогурт Ага, тоже понюхай, понюхай. Ну ничего. Вот. Соус Еще получился. добавлю. Лимончик. Он какой-то как сметана в горячих щах, знаешь? Угу. Чуть лимончика. Лимончика. Совсем чуть-чуть. Он вообще должен быть
Немного такой попышнее, без комочков, без этих, знаешь. Ага. Я уже вдохновилась тут, вдохновением немножко. Подъедаешь. Чаем. Правильно. Вдохновение. Ну ты любишь, да? Всё. Ага. Теперь Всё? только надо хлеб делать и все. Хлеб надо, А конечно, какой хлеб ты доставать. взяла? Тостовать. Вот этот. О, и что ты с ним будешь? Где пополам разрезать так вот? Вот так и вот так. И вот такой кусочек получается. И как ты шаурма. сверху накладываешь? Его или нет, его внутрь? разрезаешь, да. И я сейчас достану этот самый еще гриль. А гриль что ты будешь делать на гриле? Хлебушек разогревать. Разогревать, ага. И все. О, и все. Это вообще не трудно, вообще очень легко. Просто что-то тут мало места, мне кажется, просто. Это мои захотели стаканчики купить. Они, правда, для раки, а им понравились. Вот, пьют из них. Красивенькие. Так, Али. Да говори. винная... Все, давай, смотри, сколько сироп, да. Это для Иры. Ой, как красиво. Это для Красота. О. Слушай, ну он очень сладкий же. Да. девочки. А со льдом как Попробуйте раз пить. вот. А вы не будете минералкой разводить? Нет, Очень берез не красиво, разводит, очень, не да? надо. Угу. Ну, Он сейчас сам будет лед десертное таять. вино, да? Угу. Ликер. Ликер, да. извините. Это, ну, да, его очень много, можно с ним делать всяких коктейлей. Так. Резвятся, слышь, как Да, резвятся. да, красиво. Давайте, девочки, За встречу. за встречу. А за завтрашнюю встречу завтра будем. Ой, как вкусно. Кое-что. Я тебе не мешаю, здесь сижу? Руки Ой. аккуратно, смотри. Аккуратно. Красота, бокалы красивые. Что Твою это? мать, блядь. А, это сигнализация сработала. Так оно задым... Они прибегут сейчас? Наверное. Надо это самое открыть. Открывай. Давай. Может, кондишн быстрее? А кондишена? Кондиционер открыт. Все. Да все нормально. Ставила кондиционер. На 28. Я сейчас открыла, потому что гриль вызвал у нас А, все. И пожарную сюда, эту. сюда этот, как Все, я его? положила соус. А, ты уже положила Да. соус. Вот он соус. Да, я потому что Паша Все, положила. и вот немножко это на одну поменьше. порцию, да? Да. И вот так вот надо Только его это есть. пожарила. Вот, Все. показать, как держать. Все, покажи, Паше, как держать. Сейчас сделаем еще мукбанк от Паши. Мукбанк. Ты что, их напугал, что ли? Что за крик? Я смотрю на них. Ось как. Они испугались, что ли? Господи. Эй! Эй! Да. Вкусно? Мама, я что-то вообще не фоткаюсь. Паш, И мы не вкусно? фоткались, ничего вообще. Вот реально? Сегодня будем фоткаться. Заселяешься к Наташе? Переселяешься к Наташе? А может, мы тебя пока будешь ей посуду мыть? За хавчик. За хавчик. Я хотела на этом базар оставить посуду мыть. Наташ, ты посуду любишь мыть? Паша любит мыть Здесь посуду. иногда могу помыть. Паша очень Дома любит нет. мыть посуду. Не люблю. Я не люблю. Я не люблю. Все, ты не оставил. С Наташиного ресторана, внизу на первом этаже у них ресторан. Сколько, говоришь, одна картошечка стоит? 100 лир. 100 лир, 300 рублей. Ну, это достаточно, ну, хотя... У них сейчас Большая аппетиты. порция. Ну, большая порция. Там еще майонез и кетчуп приносят, а я говорю, у меня есть. Его же надо съесть Да. Ну, да. до конца. Слушай, ну так нормальная картошечка. Порции огромные. Möchte jemand Kartoffeln mit Zwiebeln, Ketchup, Mayo? Что там? Я не видела. А что там? Это подарки Паша, Осику и Алисе привезли. Подарки. Что там? Это что? Это тульские пряники. Это покровские пряники. Mom, die meinte 4 für ihn und 4 für mich. Аркаша, пробуйте. Там еще есть какой-то зеленый. Паша, ну-ка. Там еще вот такой есть. Еще такой есть какой? Пряник. Ну, это что-то какое-то... А это разные какие-то? Пробуйте. Город
Спасибо большое. Подожди, а там что еще есть? Шармель. Шармель Паша привез Остику и Алисе. Шармель. А это что? Любимое твое? Это коровка. И еще коровка. Наташа. А как мы круто. донесем? Они сейчас растают. Нет, почему растают? Шармель растающий шоколад. Почему растают? Не растают. Я? Они на лежаках прям. Алиса, что это? Большая. Это типа пряника, да? Или шоколадка? Не, пряник. Вкусно? Да, слушай, унести что ли? Мне кажется, потом, ага. Когда вы... Натусик, покажи. Сколько такой глаз тигра? 150 говорит? Красиво. 150 лир, глаз тигра. Маленькие. Ну, маленький, вот я пытаюсь. И вот тут, вот, смотрите. Ой, какая красавица. Тоже 100 лир? 200. 200, значит, все. Ты берешь браслет? Не буду брать. Паша уже что-то... Паш, ты чего? Браслет я не Зачем буду. ты это? Примерил. Примерил. Ты маму крути дальше. Мама тебе купит браслет. Нет, ему не надо. Так, все. Пашка, Алиса купила? Алиса купила вот это. Знаете, что Алиса купила? А, вот. Вот такое. я тершим где. 100 лир. 300 рублей. Ручная работа. Ага. И вот тоже.